Здравствуйте, друзья! В сегодняшнем видео мы поговорим про печь от компании Hark под названием 17NH-GT с системой EcoPlus. Вообще про схожие приборы от компании Hark мы уже неоднократно говорили. Мы можем вспомнить и про серьезные аккумуляционные печи от компании Hark, про конвекционные отопители. Но в сегодняшнем случае у нас печь-камин. В первую очередь стоит отметить, что у нас большой акцент на фронтальную ветрокерамику обзорную, через которую мы сможем с большим комфортом смотреть на то, как горит огонь внутри очага. У нас, опять же, интересное достаточно решение в виде светлой керамики, которая у нас со всех сторон видна. Это изразцовая керамика, которую компания Hark использует в производстве своих изразцовых печей, которые тоже очень красивые, и неоднократно мы их показывали вам и даже разжигали. С точки зрения гаммы оттенков, их есть несколько вариантов в базе, которые вы сейчас видите перед собой. Но если вам не хватает и вы хотите какой-то более необычный цвет, у вас тоже есть такая возможность, и компания Hark предлагает это, но для этого нужно будет немножко доплатить, и вы получите тот оттенок, который выбрали, но не из базы уже, да? Значит, фронтальная часть печи. Мы видим, что вокруг дверцы у нас хромированная рамка, также у нас хромированная ручка здесь, ручка открытия дверцы печи и ручка открытия дверцы для доступа в зольный отсек. Также хочу отметить, что вместо хрома может быть черный металл, но в нашем случае комплектация такая красивая, нарядная. По внешнему виду фронтальной части можно еще сказать, что здесь у нас есть зона, в которой мы можем, например, поставить чашку и нагреть кофе, то есть эта зона нагревается. Снизу есть область, куда мы можем положить дрова. Сама печь установлена на таком, ну это не притопочный лист, да, это такой постамент небольшой, декоративную роль он выполняет, да, тоже украшен керамическим камушком вот здесь вот, и внизу у нас, где дровичка будет лежать, тоже керамический светлый камень есть. Ну вот достаточно красиво она смотрится и по-современному. Сверху печи у нас решеточка съемная, конвекционная решетка, да, через которую будет выходить нагретый конвекционный воздух. Здесь у нас дымоход, если он идет сверху. Сзади у нас тоже есть отверстие под дымоход, который мы тоже можем подключить трубу, да, и, соответственно, у нас универсальный вариант либо сверху, либо сзади. Печь не только инфракрасное излучение тепла выдает, но еще и конвекционный, то есть это конвектор. Значит, конвекционный кожух у нас сзади печи и конвекционные каналы у нас по бокам между керамикой и корпусом печи NH17. Снизу, сзади печи есть отверстие, в котором мы подключаем с вами патрубок на воздух извне. То есть мы можем брать воздух на горение, например, из подвального помещения или с улицы, ну или из любого другого помещения, которое вы посчитаете нужным. Также стоит отметить, что у нас здесь система EcoPlus используется. Это сложная инженерная разработка компании Hark, которая на самом-то деле из года в год обновляется, улучшается. И вот сегодня в рамках этой модели она на самом-то деле по максимуму реализована и по сути своей представляет некий комплекс технологий. Во-первых, это специальная решетка пода печи вместе с колосником. Она специальной формы и имеет специальные технические отверстия, через которые у нас попадает воздух на первичное горение. Второй этап этой системы – это перфорационная пластина на вторичный дожиг, который находится у нас посередине очага. И третий этап, важнейший, заключается в специальном фильтре твердых частиц, который у нас находится сверху топки. Этот фильтр твердых частиц, по сути, выполняет функцию уловителя. Эти самые частицы, когда они не догорели, но достаточно крупные еще и воздушным потоком поднимаются наверх, он их ловит и не дает им пройти наверх. То есть они не попадают ни в атмосферу, и эти частицы не загрязняют дымоход. Все регуляторы прекрасно ходят, легко, все работает. Дверца открывается очень удобно. Есть, естественно, у нас автоматическое закрывание дверцы, да, за счет специальной пружины. Очень полезная технология, и на самом-то деле она
порой может очень сильно нас с вами выручить, потому что она защищает, конечно, нас от тотальной невнимательности, потому что когда мы все-таки с вами взаимодействуем с приборами, в которых есть огонь, то о безопасности нельзя никогда забывать. Но если вдруг там позвонил телефон, ты открыл, что-то закладываешь, разжег, показалось, что еще там огня много нету, побежал отвечать на звонок, заговорил по телефону, она, конечно же, закрывается не плотно, но все же это лучше, чем у нас остается с вами открытый очаг со всеми, как говорится, вытекающими. Окей, второй момент – это герметичность печи. Ну, система Эко+, она может реализовываться только в том случае, да, если у нас прибор максимально герметичен. И компания Харк, естественно, это все продумала. То есть не только у нас дозированным образом попадает воздух внутрь печи, то есть когда мы контролируем все эти потоки, но у нас еще, естественно, очень герметична сама вся система. Дверца не исключение, потому что если мы говорим про некачественные какие-то каминные печи, то дверца — это первый источник случайного попадания кислорода. Где у нас дверца неплотно, например, прислоняется к корпусу, там будет, естественно, попадать воздух. И это, кстати говоря, и на чистое стекло влияет очень сильно порой. Это влияет и на общую систему работы печи или камина. Здесь у нас двухуровневая фиксация. То есть у нас зацепляется дверца с корпусом, то есть замок сам по себе, он сверху и он снизу. Закрывается дверь очень плотно, никаких люфтов, ничего, ну вообще ничего нет. Шикарно сделано. На стекле мы видим логотип компании Харк, что тоже приятно, то есть все оригинально. Чуть ниже еще одна дверца, да, но это уже такая техническая, которую мы будем открывать только в том случае, если нам необходим доступ к зольнику. Причем зольник у нас имеет отдельную дверцу с замком, который плотно фиксируется и прижимает дверцу к корпусу печи. Мы его зафиксировали, все, он закрыт, то есть он не откроется. Это и элемент безопасности, и второй момент, дорогие друзья, это тоже элемент герметичности. Дверца также имеет уплотнительный шнур. Здесь все под жестким контролем. Здесь, если воздух и попадает в печь, то только тогда, когда это нужно нам. Это стоит отметить. Значит, открыли мы дверцу зольника, вытаскиваем зольник внутри. И заметьте, не так часто это бывает. Зольник у нас лежит на вот этой вот пластине, которая встроена в дверь. Вроде мелочь, но приятно. То есть я могу вытащить зольник, его вот тут зафиксировать. То есть мне не нужно обязательно в руки его брать и так далее. Это супер удобно. Это опять же мелочь, но продуманная. Опять же возвращаемся к тому, что это все-таки немецкая печь и, скажем так, немецкий такой перфекционизм в производстве. У нас перчатка в комплекте, в полиэтиленовом мешочке. Перчатки от компании Харк, ну, собственно, это без комментариев, потому что это очень качественные штуки на самом-то деле. И тут тоже логотип Харк. Ну и по сути, что тут документация, ключ, которым мы можем с вами управлять вот этими вот регуляторами. Потом мы также с вами можем этим ключом приводить в действие принудительный заброс золы. У нас он механическим образом сделан. Тоже, слушайте, сделан классно. На самом деле есть куча печей, где вроде как бы, ну это мелочь, да, то есть ты не будешь постоянно это делать там в течение дня, там, но, ребят, ну все же ход у нее мягкий, плавный, и ты понимаешь, что ничего не зацепляется. Все идет тут как должно быть. Ты понимаешь, что это классная печь, и тебя здесь ничего не должно раздражать. Если мы с вами используем дымоход задний, то у нас с вами должна быть специальная заглушка, которая ставится у нас сверху. И эта заглушка необходима для того, чтобы все у нас было эстетически. Вот мы так ее поставили, и у нас прекрасно здесь все начинает смотреться, и по сути отверстия никакого нету. У нас еще есть патрубок на подключение воздуха извне, вот здесь вот, но я его не буду распаковывать, по сути, патрубок, который фиксируется к задней вот этой части с техническим отверстием, привинчивается на специальные
болтики, и он так крепится. Теперь переходим к управлению. Здесь достаточно все просто, хотя у нас два регулятора, но я сейчас вам все объясню. Во-первых, эта печка поддерживает возможность автоматического контроля непосредственно подачи воздуха, что очень сильно упростит нам с вами жизнь. Потому что если вы по какой-то причине не хотите ничего тут регулировать сами, ну, вы просто сидите на кресле и отдыхаете. Играете с детьми, гуляете на улице и хотите, чтобы здесь у вас внутри очага все работало по тем настройкам, которые вы, собственно, хотите. Для этого у нас есть вот этот регулятор справа. У него есть, по сути, два положения. Первое — это ручная регулировка сверху. И ручная регулировка, по сути, приводит в действие клапан, который находится у нас как раз-таки в зоне подключения воздуха извне. Можно этот клапан заставить работать автоматически. У нас для этого есть шкала автоматикали, вот тут. Мы устанавливаем на необходимое положение непосредственно регулятор, и печка наша начинает работать по принципу таковому. У нас есть специальный капиллярный датчик, который находится между корпусом и конвекционным кожухом, который у нас сзади. Автоматическая система работает на механическом уровне, без электричества. Это очень тонкая инженерная технология. Не так просто это реализуется. Представьте себе, сколько было испытаний здесь вот, в лаборатории компании Hark, чтобы они достигли таких тонких настроек. Есть еще вот этот регулятор. Он контролирует интенсивность воздуха на вторичный дожиг. По сути говоря, вторичный дожиг у нас реализуется, где перфорационная пластина, вот здесь вот. Ну и интенсивность вот этого как раз таки вторичного дожига мы контролируем за счет вот этого регулятора. Когда мы приводим в движение верхний регулятор, то мы обеспечиваем больший объем выхода дымовых газов наверх, внутри камеры сгорания. Как только огонь разгорелся, печь прогрелась, дымоход прогрелся, мы этот регулятор закрываем, тем самым уже воздух у нас и дымовые газы уходят более сложным путем. Открываем дверцу еще раз. Что мы видим внутри? Ну, во-первых, кстати говоря, у нас стекло, витрокерамика имеет изогнутую форму. Такое решение позволяет нам увеличить обзорность огня, то есть градус этой обзорности. Керамика белого цвета. Керамика здесь выдерживающая огромные температуры. И стоит отметить, что белый цвет не поменяется в черный, потому что она самоочищается от высоких температур. Когда у нас интенсивное горение внутри очага, соответственно, керамика начинает белеть. То есть в длительном горении керамика может темнеть, а в интенсиве она будет светлая. Вот такая вот интересная печь 17NH-GT Eco+ от компании Hark. Большое спасибо, что вы посмотрели это видео. Поставьте лайк, пишите все, что вы об этом думаете, нравится вам эта печь или нет. Ну а с вами был Дмитрий, и до скорых встреч.